Паління одна з найзгубніших звичок людства. Сьогодні ми поговоримо про те, чим паління загрожує людині і як можна позбавитись цієї звички разом з справжніми спеціалістами з лікарями. Сьогодні у нашій студії Антон Дев'ятко, лікар отоларинголог Альона Лук'янова і Антоніна Ільяшенко, лікарі-педіатри. Я вас вітаю в нашій студії. Здравствуйте. Якщо у вас виникають якісь питання до наших гостей, ви можете нам дзвонити. Ми працюємо у прямому ефірі 26. 3616 це номер нашої студії, мобільний 099 760 4442. І я хочу, звичайно, почати з того, що всі знають про те, що палити погано, палити це згубна звичка. Нам всі про це кажуть ще зі школи. Але тим не менш, неймовірна просто кількість людей в нашій країні вона продовжує палити і думаючи, ну, ну да, це напевно впливає на здоров'я, але. Ну, не сильно, ну я ж живий зі мною все ж добре. Тож давайте почнемо все таки з того, чим загрожує паління людині, навіть якщо вона не бачить, от прям коли вона випалила цигарку, що в неї там щось в організмі відбувається. А, ви знаєте, сразу хочеться сказати, що. Каждый день мы слышим фразу, что курение – это очень вредная привычка. Но, к сожалению, каждый человек, практически каждый человек, особенно это человек, который курит, он не понимает смысл этой фразы, что курение – это не просто вредная привычка, как некоторые еще другие привычки, которые у нас существуют, но это та привычка, которая оказывает очень губительное влияние на организм, в общем, целом на организм человека. Вот, так как в табачный дым э, входит очень много веществ, э, все они э, химического происхождения и оказывают все неблагоприятное влияние на организм человека. Э, и немножко хочется сказать вообще о происхождении табака. Э, он еще у нас известен с 16 извиняюсь, с 15 века. Э, это э, есть такая история, когда испанское судно э, прибыло э, во главе с Колумбом, э, прибыло к острову, острову и они встретили там э, аборигенов, которые э, испускали какой-то дым. Они курили свернутые э, такие сигары и э, при этом выпускали этот дым и очень были эмоциональными. У них это было своеобразной традицией, курить такие сигары. В таких вот религиозных церемониях они курили до тех пор, пока не встретят большого духа. И с этим судном взяли этот табачные листья и привезли в Испанию, для того, чтобы попробовать, что же это такое. И первый испанец, который закурил этот табак, он выпускал дым и люди которые заметили это подумали что он одержимый дьяволом и посадили его даже в тюрьму на 7 лет до того пока не официально и нелегально не вели в табак в законе многие из нас не знают что в табак входит не только никотин а еще и такие вещества как радиоактивный полоний, свинец, бензол, то есть многие вещества, которые вообще используются в промышленном производстве. Все эти вещества, они очень вредно действуют на организм человека и вызывают очень много различных заболеваний, начиная с внутриутробного развития, если у нас мама в это время находится ну, беременна и курит. Вот. Поэтому очень хочется сейчас донести к населению, как же именно влияет курение на организм людей и какие к этому что какие заболевания вызывают и немножко даже хочется коснуться вот статистики для того чтобы немножко человек услышал цифры немножко задумался о том что курение это очень вредно антон як по вы я от ларинголога. Вы здесь своей стороны, скажите, как по линия на организм? Вообще курение влияет на организм в целом. Ну, мы разумеем, что с губно, а с вашей. Ну во-первых, Работи... никотин он является мощным вазоконстриктором. Что это значит? Это значит, что периферические сосуды все, они спазмируются ну и коротковременный эффект стимуляции, расслабления. Может, это мне дополнит? Давайте перейдем вот до статистики. Ну, как бы дым, начнем с этого, он влияет раздражающим эффектом, как для дыхательных путей, так и начиная с носоглотки, так и в легких, и поражаются любые системы, и сердечно-сосудистая. Начиная с внутриутробного, как сказала Антонина Анатольевна, уже. Хуже, конечно, если мамы курят, потому что дети рождаются недоношенными, у них нарушается планцетарный барьер. То есть в этот во внутриутробном ребенок неполноценно получает достаточную... Масу кислороду, яку вона добавляє отримувати, і ребенок просто рождається в гіпоксії. Ну, а в дальніше, звісно, всі ці порушення і на нірну систему, і на імунну систему. Пані Антоніна говорила про те, що ми можемо дізнатися статистику. Тож, яка статистика? І я так розумію, я дуже багато разів чула, що Україна вона знаходиться десь попереду в Європі за кількістю курців. Чи правда це? Дійсно, є статистика. Да. В 2007 году Украина занимала третье место в мире по количеству курящих людей. На первом месте тогда была Греция, а Россия ну, для интереса на седьмом месте. Сейчас же, как ни странно, ситуация по данным 2014 года изменилась в лучшую сторону. Если в 2007 году это было 10 сигарет на каждого взрослого кури Вообще на каждого взрослого человека в Украине это 10 сигарет. На человека э, выкуривалось в Украине. То сейчас это 7 сигарет на каждого взрослого. Но тем не менее, 22% взрослого населения сейчас остается курящим. Э, ситуация, Что же могло улучшить эту ситуацию? Ну, в первую очередь то, что э, нет новых курильщиков. Э, среди молодежи сейчас стало больше... Популярная, ну такая пошла мода на здоровый образ жизни. Наверное, дети больше проводят время перед компьютером. Также произошел у нас в Украине запрет на курение в общественных местах. Ну и стоит заметить, как нам всем известно, что большая контрабанда сигарет идет за границу да, вот с Украины, на Западной Украине, в частности, то вот эту всю статистику считали. Теся греки, которые уехали в Украину неофициально, они тоже считали нашим курильчиком. Поэтому на самом деле, э, Украина, э, находится среди развитых стран в этом плане, то, что снижается количество курильчиков. А в странах, которые наоборот менее развиты, там наоборот каждый год растёт число курильчиков. Тобто, якщо ми хочемо, щоб в нашій країні було менше курців, в країні треба просто розвиватись. Кажуть завжди про те, що пасивний курець він отримує набагато більше шкоди, що людина. Якщо ти там палиш поряд з дівчиною, чи ти палиш поряд з дитиною, вона отримує ще більше шкоду, ніж та людина, яка палить. Чи це правда? Так, це правда, тому <реку> що вдихаємий дим роздражає всі рецептори, починає від носоглотки оглудки. К сожалению, наши родители, особенно если в семье курят и мама, и папа, ребенок страдает наиболее, потому что у него менее развита иммунная система, и э, дети часто болеют и обструктивными бронхитами, и пневмониями, и в дальнейшем развивается бронхиальная астма, что очень опасно. И, э, токсическое действие дыма на вообще на курильщики, э, опасно. опасна. Эм... Давайте поговоримо про те, скільки от людина бере цигарку, вона її спалює. Вона ж не отримує залежність в момент. Проходить якась кількість спалених цигарок, щоб вона отримала залежність. На самом деле не существует конкретної цифри. Важно понимать вообще весь механизм этой зависимости. На первой стадии она называется эпизодическое курение, да, когда люди э, просто в обществе им нравится выкурить одну-две сигареты. Обычно это происходит 3-4 раза в неделю. Э, и, и на этой стадии нет еще физической зависимости, это только эмоциональная, психическая зависимость. Человеку просто это нравится сделать в компании да, или самому. Это очень стильно, так красиво может. Вторая стадия идет это уже систематическое курение, когда человек каждый день выкуривает несколько сигарет, и уже он чтобы, это делает для того, чтобы э, достигнуть определенного какого-то комфорта э, именно физического, потому, потому что в то время, когда он не курит, он этого не ощущает. Э, третья четвертая стадия это уже идет конкретная хроническая интоксикация. Когда человек не курит и проходит какое-то время после, когда закончилось действие никотина, ему нужна опять очередная доза для того, чтобы себя чувствовать хорошо. Ну, это называется абстиненция. Синдром Ну да. и вообще никотин обладает расслабляющим действием. Вот почему так люди, которые постоянно курят, им так сложно бросить что они на какой-то период просто расслабляются. Ну, это короткий период, правильно? Да, да это, это непродолжительный период, и вот даже проводились анкетирования, почему многие начинают курить. Это потому, что многих людей беспокоит какая-то тревожность, там, неуверенность в себе. И таким образом человек получает никотина химические вещества вместе с табаком. В первую очередь это никотин, и он способствует тому, что в организме человека вырабатывается дофамин, гормон счастья. Но действие это совершенно кратковременно, так как и при синдроме отмены. То есть человеку кажется, если он не курит, вот, то тогда у него появится снова эта раздражительность, какая-то возбудимость, но на самом деле эти все симптомы, они кратковременные, быстро исчезают после того, как человек перестает курить. Якось видно курца от у что идет там пять людей и четыре из них не, не палит, а один из них палит. Будет видно, эту людину? Курца легко распознать. В первую очередь его цвет лица будет бледный, ближе к серому такой, да. Но это связано с хронической гипоксией которой его клетки и ткани не получают достаточное количество кислорода. Потом характерный будет запах от этого человека. Помимо самого табачного дыма изменяется еще запах пота человека, то, что идет от этого никотина спазм сосудов, получается уже другие совсем микробы участвуют в, в, в формировании запаха, поэтому у этих людей будет характерный запах. Ну и, конечно же, цвет зубов, мы обратим внимание, что он будет желтый. Ну, еще литература говорит о том, что характерные складки бывают, кто втягивает воздух, у него там формируются э, радиальные складки вокруг лица, там либо даже кожа, описанная, что становится менее э, упругой, там влияет Это никотин на коллаген, коллагена. Да, и получается обвисшая дряблая кожа. Ну, жёлтые пальцы, жёлтые ногти обращают на себя внимание. Особенно важно, я думаю, для это для женщины, на которую обращают часто руки. Ну, не только для женщины, на на любые руки всегда обращаем мы внимание. И характерно то, что жёлтые пальцы, жёлтые ногти это характерно именно для курильщиков постоянно таких. Мы же, якщо людина от, наприклад, вона вже прийшла до того, що палити все, вона вирішила палити це погано, я не буду палити, з чого треба починати? Ну, Вообще, комплекс методов да, есть для этого. И один метод не поможет. Обязательно нужно использовать несколько методов. Для этого существует много мотивирующей литературы. Есть, да? Потом и существуют никотиновые пластыри, которые могут заменить дозу ту никотина, которую человек обычно сигаретой получает, чтобы он до этой сигареты не тянулся потом люди прибегают к занятиям физическим, ну, спортом, спортом, да, но обязательно, я считаю, поддержка близких, да, если там в семье папа и мама решат бросить курить, да, то они могут друг друга поддерживать, это будет равняться и стремиться к второй своей половинке. Ну и самое главное, я считаю, это желание, которое и поможет воспользоваться разными методами, ну и причина, почему человек начал курить, да, исключить причину, либо да, это причина, это стресс, ну не, не, у все, всех. не у всех, молодые, допустим, парни, девушки, если это парень, он может казаться, он думает, что если он закурит сигарету, он будет казаться взрослее, там быстрее завяжется разговор, девушки то же самое, может парни тоже Подражают своим родителям, видят, что и мама, и папа курят, они любят подражать. Ну и девушки тоже, может, они думают, что если я закурю, то я буду больше нравиться парню. Ну, еще такое. Также хочется дополнить, что даже на генетическом уровне передается привычка вот, закурить, желание закурить. То есть если кто-то из родителей курит, то есть ген, который отвечает за желание закурить, то и ребенку, соответственно, это желание тоже передается еще внутри, внутриутробно. Также некоторые похудеть хотят, потому что думают, что если они закурят, то они будут худеть. Это связано с тем, что человек, когда курит, он начинает меньше есть. Вот. Поэтому нужно в первую очередь для того, чтобы определиться, для того, чтобы определиться, как человеку бросить курить, это убрать причину, копнуть более глубже, почему же человек курит, потому что причины могут быть разные. А книжка и пластырь, Антон сказал, здесь про пластырь и никотиновый, они не Вот людина прочитала книжку, там еще себе пластырь и все прошло. Ну, это опять же таки в комплексе. Если это есть поддержка со стороны родных, близких, если ликвидировать причину, допустим, изолировать от тех людей, которые, допустим, курят. Ну, э, мальчик, если попал в плохую компанию, где все курят, ну как он не будет курить? Да? Он будет казаться не таким модным. Э, Главное ликвидировать причину и все вместе в комплексе, конечно, это все поможет. Ликвидировать и мотивация. То есть человек должен понимать, для чего он хочет бросить курить. В первую очередь это понимание того, что когда человек бросает курить, он становится на здоровый образ жизни. Для того, чтобы реализовать себя в социуме, нужно быть здоровым человеком. Если это у человека хронического заболевания, он уже не может заняться нормально спортом, например. Если это женщина, то курение может вызвать бесплодие, даже вот так вот. Если это мужчина, то нарушение эректильной функции, такой мужчина уже себя не может полноценно реализовать как мужчина. Поэтому, в первую очередь, это определиться с причиной, почему человек начал курить. А второе – это создать мотивацию, это здоровый образ жизни. Вот. И э, в-третьих, это человеку, бросающему курить, помочь ему. То есть психологически, медикаментозно, вот такими препаратами, как пластырь, таблетированными препаратами. И только в комплексе такой человек может курить. Но в первую очередь это, конечно же, желание. То есть если со стороны мы говорим, тебе нужно бросить курить, такой человек никогда этого он не бросит это курить. Он сам должен к этому прийти. Я вам дякую, что залетали сегодня до на нашей студии. Тож, водить здоровый способ життя. Мы вернемся сразу после клипов.